Смотрите, у моего папы даже в огороде боярышник растет. И ягодки уже начинают зреть. Красненькие висят, есть зелененькие еще. И розовые. Здесь я еще не гуляла. А там дом. Кстати, сегодня 16 августа. Последний день моего нахождения в деревне. Хотела вам показать еще что-нибудь интересное, но не успела. Сейчас уже вечер, почти 8 часов. Там солнышко уже заходит на закат. В общем, собрали уже наши вещи все, сложили чемодан. И завтра рано утречком поедем мы домой на машине. Раньше ездили на поезде до самого Санкт-Петербурга. Дальше мы добирались до дома на автобусе. А в этот раз мы поедем на машине. Не знаю, как я перенесу эту дорогу. Хорошо ли все со мной будет. Честное слово, прям плакать хочется. Папа мне говорит: оставайся, Лен, жить. Я бы с радостью. Но пока не могу. О, смотрите. Папа здесь тоже все загородил. Там у него то ли огурчики растут, то ли дыни. Не знаю. А вообще здесь где-то росла черемуха, которую я хотела пожевать, но так и не нашла. Видимо, он ее спилил, как вот эти кусты. Дерево это называлось, которое спилено, вот эти кустики. Ракита. Сделано это для того, чтобы овцы не прыгали сюда, в огород. И не топтали там, не ели там капусту, огурцы не топтали. Здесь у моего папы кабачки растут. В огород я не лезу, потому что там черт ногу сломит. Вьюнки, травы, море. А вот здесь на поле мы когда-то собирали землянику. Также в этом лесу, вот там, подальше, собирали мы грибы. А здесь тоже есть где-то вкусная черемуха. Я хотела набрать ягод, но папа говорит, что черемухи уже давно нет. Так что, ребят, облом мне с черемухой. У нас в городе этой черемухи нет. Вернее, дерево есть, а ягод нет. Дрозды склевывают эти ягоды. Кстати, здесь сосед ездит на тракторе, на машине по этой дороге вот туда, на колхозное поле. Он там траву косит. Не на колхозном поле, а рядом. Траву косит. В катышки ее заворачивает, когда эта трава высохнет. И потом привозит не только себе, но и моему папе. Не знаю, зачем я сюда иду. Я вам хотела показать соседский пруд, но мои на меня смотрят и говорят: куда это ты собралась, Лен? А вот там, по-моему, вдалеке корова, что ли, стоит. Я не вижу что-то. Сейчас приблизим. Нет, это не корова. Это просто просвет. Ну что, пойдем обратно. Дальше я не пойду. Мне надо еще помыться, уложиться, сварить сосиски. Хотя зачем они нужны в дороге? У нас есть что поесть, огурчики и всякое такое. Хлебушек. А то наберем, как всегда, а есть не станем. Сейчас дойду до тех желтых цветочков. Потом снова включу запись. Покажу вам соседский пруд. И, наверное,
на этом я закончу свой ролик. Иду я, иду, и смотрите, кого я нашла. Ежик. Видите, какой хорошенький. Ты к нам пришел соты есть? Опять будешь рамки выгрызать, да? Видите, какой большой. Ежик. Опять к нам домой побежал. Да? Топтын. Топтышка, то есть. Топтын, говорю уже. Вот это кто в кустах тут шарит. А я-то иду и думаю, кто это тут в кустах у нас шарит. Сейчас вот шла, смотрю, никого нет. А это вот он кто. Ежик. Куда это ты пошел? Давай я тебя провожу. Это он точно к нам идет. Снова будет на рамках объедать вощину. Да? Гудит. Тук-тук-тук-тук-тук. Палочкой, что ли, его потрогать? И какой ты тут. Гудит, как трактор. Тук-тук-тук-тук-тук. Оп! Да не буду я тебя трогать больше. Как трактор. Ладно, беги по своим делам.